Батя, привет! Это я, Гиви. Хочу тебе передать, рассказать, как у нас дела. Дела у нас, короче, более-менее нормальные. Только долбанная политика мешала нашу войну, к сожалению. Хотел бы большего, но мы уже все сделали, но политика есть политика, ты сам реально понимаешь. Хочу тебе сказать спасибо, что все, что я сейчас умею, все, что я знаю, это благодаря тебе. Я помню, я чему ты меня учил. Тут свои навыки, и из меня получился нормальный командир. Наука хорошая, это можно спрашивать у моих подчиненных, но во всем пример беру себя. С тебя и царя. Вы твоему много чего научили. Я очень благодарен вам обоим, особенно тебе. Помню Ямпор. Тебе же такой же дурной, как и ты. Лезу на передовую с автоматом и с ворами, гранатами. Отбиваем атаки. Добавила твоя жесткость ко мне, уверенность, твой ум. К сожалению, не весь. Хотел бы больше. Передаю тебе привет, спасибо тебе за поддержку, спасибо тебе за теплую форму, которую мне передал. Мои бойцы очень благодарны тебе за это. Надеюсь, что буду развиваться, стану более мощным батальоном, и ты будешь со мной гордиться.